Здравствуйте, в эфире информационная сводка. Израильская Минобороны заявила о планах купить у США 25 истребителей F-35. Об этом говорится в сообщении ведомства. По оценкам министерства, сделка обойдется в $3 миллиарда. Если контракт на приобретение F-35 будет заключен, то всего на балансе вооруженных сил Израиля будет числиться до 75 стелс-самолетов. Беспорядки во Франции перешли на территорию Швейцарии. В полицейские участки Лозанны были доставлены 7 человек, причастным к нарушениям закона. В числе задержанных 24-летний гражданин Швейцарии и 6 подростков, в числе которых было 3 юношей и 3 девушки с гражданствами Португалии, Сомали и Боснии. Как уточняют РИА Новости, задержанные нападали на магазины и атаковали силовиков. Издание Newsweek опубликовало статью, в которой говорится, что у Запада почти не осталось для Киева ПЗРК «Стингер». Это серьезно сказывается на боеспособности ВСУ. И теперь Россия это знает, говорит в интервью военный эксперт Алан Ор. В публикации поясняется, что отсутствие ПЗРК «Стингер» затруднило контрнаступление ВСУ, поскольку без контроля воздушного пространства они не могут преодолеть российские минные заградительные поля и противостоять артиллерии. Отмечается также, что с их помощью украинские военные могли удерживать какие-то высоты, а сейчас наблюдается их отступление по всем фронтам. Издание «Вашингтон Таймс» пишет, что Байден нарушил Конституцию США, отправив технику и солдат Украине для борьбы с Россией. Американский обозреватель Эндрю Наполитано объяснил, что Конгресс США не имеет права объявлять войну России, согласно Конституции, так как с военной точки зрения на это нет никаких оснований. Однако законодательный орган наделил президента полномочиями вести необъявленные войны, как это было в Афганистане и Ираке. Кулеба призвал Запад не повторять ошибку Меркель, блокировавшую вступление Украины в НАТО. По словам главы МИД Украины, позиция экс-канцлера Германии Меркель по вопросу вступления украинского государства в НАТО, которой она придерживалась 15 лет назад, в конечном итоге стала одной из причин, приведших к нынешнему конфликту. Как считает дипломат, это решение привело к воссоединению Крыма с Россией. По его мнению, если бы тогда Украина была членом Североатлантического альянса, то российско-украинского конфликта не произошло бы. Мария Захарова ответила на заявление профсоюза французских правоохранителей о том, что спокойствия надо добиваться силой. Она также добавила, что МИД страны обязан перечитать свои прошлые обвинения в адрес России, Китая и ряда других стран и высказать это все соотечественникам. Ранее ряд французских профсоюзов заявил, что силовики и большая часть гражданского населения Франции устали от буйства диких полчищ и сыты по горло страданиями под диктатом этих агрессивных меньшинств.